Боже, милостив будь ко мне грешному. Ты создал меня, Господи, Ты помилуй меня. Невозможно сосчитать мои грехи, но помилуй меня, Господи, и прости меня, грешника. Нам, людям, всегда следует восхвалять и прославлять Тебя, Богородицу, родившую Бога, всегда блаженную, не имеющую порока, Матерь Бога нашего, заслуживающего даже большего почитания, чем херувимы, и достойного большего прославления, чем серафимы, безболезненно родившую Сына Божия, истинную Богородицу Тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Господь Иисус Христос, Сын Божий, молитву ради пречистой Твоей Матери, силою честного Божетворящего креста и святого ангела моего хранителя и всех ради святых, помилуй и спаси меня грешного, потому как Ты благ и человеколюбец. Аминь. Царь Небесный, Утешитель, Дух Истины, Вездесущий, весь мир наполняющий, Источник благ и податель жизни, приди и вселись в нас, и очисти нас от всякой скверны, и спаси благие души наши. Святой Боже, Святой Крепкий, Святой Бессмертный, помилуй нас. Святой Боже, Святой Крепкий, Святой Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святой Бессмертный, помилуй нас. Слава Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наши, святые посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне, всегда и во веки веков. Аминь. Встав после сна, припадаем к стопам Твоим благи. И ангельскую песнь возглашаем Тебе сильный. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, спастель от сна Ты поднял меня, Господи. Ум мой просвети сердце, и открой уста мои, чтобы воспевать Тебя, Святая Троица. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы помилуй нас. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Внезапно придет судья, и деяние каждого обнаружится. Со страхом воскликнем в полночь. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне, всегда и во веки веков. Аминь. Восстав после сна, благодарю Тебя, Святая Троица, что по великой Твоей милости и долготерпению Ты, Боже, не прогневался на меня ленивого и грешного и не прекратил жизни моей среди беззаконий моих, но оказал мне обычное Твое человеколюбие и поднял меня спящего, чтобы принести Тебе утреннюю молитву, прославить могущество Твое. И ныне просвети мои мысли, чтобы мне поучаться Слову Твоему, развивать заповеди Твои и исполнять волю Твою. И открой уста мои, чтобы прославлять Тебя в благодарном сердце и воспевать святейшее имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем ко Христу, Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем к самому Христу, Царю и Богу нашему. Псалом 3. Господи, как умножились враги мои, многие восстают на меня, многие говорят душе моей, нет ему спасения в Боге, но Ты, Господи, щит предо мною, слава моя,
И ты возносишь голову мою, гласом моим взываю к Господу. И Он слышит меня со святой горы своей. Ложусь я, сплю и встаю, ибо Господь защищает меня. Не убоюсь тем народа, которые со всех сторон ополчились на меня. Восстань, Господи, спаси меня, Боже мой, ибо Ты поражаешь в ланиту всех врагов моих, сокрушаешь зубы нечестивых. А от Господа спасение над народом Твоим, благословение Твое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, всегда, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Боже, очисти меня грешного, ибо я никогда не делал ничего доброго перед Тобою. Избавь меня от зла, и пусть будет во мне Твоя воля. Дай мне, не подвергаясь осуждению, открыть мои недостойные уста и восхвалить святое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Восстав от сна, я посреди ночи приношу Тебе песни, спаси, и, припадая к стопам Твоим, взываю к Тебе. Не дай мне уснуть греховной смерти, но сжалься надо мною, добровольно распявшийся. Скоро подними меня беспечно лежащего, и спаси меня стоящего пред Тобой на молитве. И после сна ночного пошли мне ясный и безгреховный день, Христе Божий, и спаси меня. Владыка человеколюбче, став после сна, я спешу к Тебе, и по милосердию Твоему принимаюсь за угодные Тебе дела. Я молюсь Тебе, помоги мне всегда и во всем. И избавь меня от всякого зла в мире, от дьявольского искушения, и спаси меня, или в царство Твое вечное. Ибо Ты мой Творец и Источник, и податель всякого блага, на Тебя вся моя надежда, и я возношу Тебе хвалу, ныне и всегда, и во веки веков. Аминь. Господи, по обильной Твоей благости и по великому Твоему милосердию Ты дал мне, рабу Твоему, прошедшее время этой ночи, провести без напасти всякого вражеского зла. Ты сам, Владыка, Творец всего сущего, удостой меня при свете Твоей истины с просвещенным сердцем исполнять Твою волю, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже, сил бесплотных, всякой плоти, на высотах небесных живущий, озирающий долы земные, наблюдающий сердца и помыслы, ясно ведущий тайны человеческие, безначальный, вечный, неизменный свет, который не оставляет затененного места на своем пути. Ты сам, бессмертный Царь, прими моление наше, которое мы в настоящее время, надеясь на обилие сострадания Твоего, творим Тебе из нечистых уст. Прости нам прегрешения наши, совершенные нами делом, словом и мыслью, вольно и невольно, очисти нас от всякой нечистоты плоти и духа. И даруй нам с бодрствующим сердцем и трезвенной мыслью прожить всю ночь здешней земной жизни в ожидании наступления светлого и славного дня второго пришествия единородного Твоего Сына, Господа Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, когда общий судья придется славу воздать каждому по делам его, да найдет он нас не лежащими и сонными, но бодрствующими и восставшими среди исполнения заповеди его, и готовыми войти с ним в радость и божественный чертог славы его, где непрестанные голоса торжествующих и невыразимая радость видящих несказанную красоту лица Твоего. Ибо Ты истинный свет, просвещающий, освещающий весь мир, и Тебя воспевает все творение в веки вечные. Аминь. Святый ангел, поставленный блестимой бедную душу и несчастную жизнь, не оставь меня грешным, и не отступи от меня за невоздержанность мою. Не дай возможности злому демону подчинить меня себе посредством этого смертного тела.
Возьми крепко несчастно опустившуюся мою руку, выведи меня на путь спасения. О, святой ангел Божий, хранитель, покровитель бедной моей души и тела, прости мне все, чем я оскорбил тебя во все дни моей жизни. Если я чем согрешил прошедшую ночь, защити меня в настоящий день. Сохрани меня от всякого искушения вражеского, чтобы мне не прогневать Бога никаким грехом. И молись за меня ко Господу, чтобы Он утвердил меня в страхе своем и садил меня рабом, достойным своей милости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами отгонит меня ничтожного, несчастного раба Твоего, уныния, забвения, неразумия, нерадения, все скверные, лукавые, хульные помышления от несчастного моего сердца, помраченного ума моего. И погаси пламень страстей моих, ибо я нищий слав. Избавь меня от многих губительных воспоминаний, намерений, освободи от всякого злого воздействия, ибо Ты благословена от всех родов, и Твое пречестное имя славится во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, святые угодники Божии, Сергий и Галина. Мы усердно к вам прибегаем, как скорым помощникам, молитвенникам о душах наших. Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего. Ибо ты родила Спасителя душ наших. Спаси, Господи, людей твоих. Благослови достояние твое. Помогая православным христианам побеждать врагов, сохраняя силы Христа Твоего, Церковь Твою. Спаси, Господи, помилуй от самого духовного Игнатия, батюшку Иоакима, родителей, братьев, сестер, родственников, начальников, благодетелей всех ближних моих и друзей, и всех православных христиан, подай им Твои земные небесные блага, не лиши и милости Твоих. Посети их, укрепи силы Твои, дары им здравия и спасение души, ибо Ты благ и любишь людей. Аминь. Упокой, Господи, души усопших рабов Твоих, родителей, родственников, благодетелей всех православных христиан, прости им Твои грехи вольные и невольные, даруй им Царствие Небесное. Со святыми упокой, Христе, души рабов Твоих, праотцев, отцов, братьев наших, там, где нет ни болезни, ни печали, ни душевных страданий, но жизнь бесконечная. Воистину достойно прославлять Тебя, как Богородицу, всегда блаженную, пренепорочную, Матерь Бога нашего. Мы величаем Тебя, как истинную Богородицу, родившую без болезни Бога Слово, достойную большей почести, чем Херувимы, и несравненно славнейшую, нежели Серафимы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне, всегда и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистой Своей Матери, преподобных боголосных отцов наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Боже наш, милостивый Небесный Отец, помилуй детей наших, за которых мы смиренно молим Тебя и которых предаем на Твое попечение и защиту. Вложи в них крепкую веру, научи их благоговеть пред Тобою. Удостой их крепко любить Тебя, нашего Создателя и Спасителя. Направь их, Боже, на путь истины и добра, чтобы они все делали во славу Твоего имени. Научи их благочестиво, добродетельно жить, быть добрыми христианами, полезными людьми. Даруй им здравие, душевно-телесный успех в трудах. И избавь их от хитрых козней дьявола, от многочисленных соблазнов, от скверных страстей, всяких нечестивых беспорядочных людей. Ради Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа,
По молитвам о Пречистой Матери и всех святых, приведи их к тихой пристани Твоего вечного Царства, чтобы они вместе со всеми праведными всегда благодарили Тебя с единородным Твоим Сыном и животворящим Твоим Духом. Аминь. О Господи Боже наш, воззри на детей наших, и ниспошли на них духа премудрости, разума, благочестия, просвети их светом Твоего благоразумия, чтобы они скоро уразумели и усвоили изучаемые предметы, употребили их на благо Твоей Церкви, на пользу ближнему во свое спасение, потому что Ты источник премудрости, Тебе славу возносим всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи, слава Тебе, хвала Тебе, наш милосердный Бог Иегова. Авва, Отче, услыши молитву нашу. Помилуй и прости меня грешного, тайно явное в уме помышлений. Во дни и ночи, во все дни жизни, великие и малые грехи мои прости. И соблазн, который я подал ими, где я падал и вставал, Господи. Но благодарю Тебя, что никогда не давал мне отчаиваться в спасении. Слава Тебе. Это помощь Духа Твоего Святого, молитва святых. Хвала Тебе. Аллилуйя. Благодарю Тебя, Господи Боже мой, за день, который даровал мне веру Твою святую, страх Божий, ожидание суда Божия. Благодарю Тебя, Господи Боже мой, за день, в который даровал мне святую Библию, указал на толкование святых отцов, как на истину. Пресвятая Госпожа Богородица, Пресная Дева Мария, Матерь Христа Бога нашего, спаси нас молитвами Твоими святыми. Матерь Божья, благодарю Тебя, покроем афором любви Твоей. В скорбях, печалях, тесных обстоятельствах Ты помогала мне, спасала от позора, поношения, постановления, отступничества и измены. Хвала Господу нашему Богу за ходатайство Девы Марии за род человеческий. Дивная заступница наша Дева Мария, благодарим Тебя. Ангел Христов, хранитель мой святой, моли Бога мне грешно. Добрый мой ангел, благодарю Тебя, столько лет Ты защищал меня от видимых врагов и невидимых, злобных духов, которые могли погубить бы сразу. Без покаяния не отпусти из жизни, в транспорте, всюду на работе Ты хранил меня. Благодарю Тебя, ангел, в смертный час не покинь. Когда будет душа моя разлучаться от тела, и на мытарствах проведи душу мою, и веди ее навеки в вечное Царствие Небесное. Иоанн Креститель, предтеча Христов, моли Бога о нас. Иоанн Креститель, научи нас жить в бедности, довольствоваться питанием и одеждой, быть благочестивым и довольным. Никогда не роптать, никому не завидовать. Быть во всем экономным, довольствуясь и малым, и искать прежде всего Царствие Божие, правды Его, и не бояться начальствующих и правителей грозных, и не участвовать в бесплодных делах тьмы, но и обличать. Устоять в верности Богу, каждому дарует Господь жилье. Святитель Христов, Никола, Мирликийский чудотворец, образ кротости, воздержания, добрый архипастырь, моли Бога о нас. Господи, слава Тебе за святителя Господи Николу, скорый помощник в деле, благодарю Тебя, ибо Ты слышишь молитвы о людях и о животных. Господи Боже наш, слава Тебе, хвала Тебе, милосердный. Спаси нас, Господи, и помилуй. Аллилуйя. Святые пророки Илья, Елисей, Енох, Моисей, Самуил, Аарон.
Иофавель, но Иосиф, патриархи, Авраам, Исаак, Иаков, Ездра, Неемия, Амос, Наум, Исаия, Иеремия, Варух, Иезекииль, Осия, Илия, Гей, Сафония, Захария, Малахия, Давид, Нафан, Даниила, отроки, пророк Михей, молите Бога о нас. Господи, слава Тебе за Святую Библию, за дивных пророков, которые движимы Духом Святым. И изрекли, записали, сохранили эти слова для нас. Исполни Духом Твоим, Святым, Церковь Твою, чтобы день прихода Твоего и нашего отшествия не застал нас спящими, но чтобы мы вышли навстречу Тебе с горящими светильниками истинной веры и сосудами, полными елея добрых дел, соделанные в Духе Святом и с любовью. Святые ангелы, архангелы, херувимы, серафимы, все небесные силы, престолы Божие предстоящие, молите Бога о нас. Святые всехвальные апостолы, первовековный Петр и Павел, святые евангелисты Матфей, Марк, Лука и Иоанн, молите Бога о нас. Господи, умягчи сердца правителей, да продлится еще мир, да даруй нам еще священника, место для занятий. Определи нашу участь, как Тебе угодно. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Святые мученики и мученицы, Игнатий, Богоносец, Поликарп, Смирский, Устин, Философ, Косма и Дамиан, Андрей, Стратилат, Ирон, Мученик, Климент Римский, Климент Анкирский, Анфим, Никомидийский, Георгий Победоносец, Пантелеймон, 40 святых мучеников, царь Николай, святое царское семейство, Владимир, Вениамин, Иосиф, Борис и Глеб, молите Бога о нас. Господи, укрепи сердца наши в Слове Твоем, чтобы малые дети верили искренне в Тебя. В гонениях, в искушениях не допусти до принятия антихристовых начертаний на число, на правую руку, чтобы в скорби и печали никто не отошел от Тебя. Святые Василий Великий, Григорий Богослов, Иоанн Златоуст, Фанасий Великий, Ефрем, Сирин, Антоний, Макарий Египетский, Макарий Александрийский, Антоний Феодосий, Корнилий Иов, Сергий Радонежский, Стефан Пермский, Серафим Саровский, Иоанн Тобольский, Иоанн Кронштадтский, Иоанн Шанхайский, Кирилл и Мефодий, митрополит Иннокентий, Николай Японский, Макарий Алтайский, все переводчики Священного Писания, молите Бога о нас. Да помилует и спасет Господь нас, да дарует нам жажду исследовать Священные Писания. Через них мы думаем иметь жизнь вечную, они свидетельствуют о Тебе. Дай нам любовь к Святой Библии, коснись сердец патриархов, митрополитов, епископов, священников, диаконов, всех, кто является служителями Твоими, всего народа Твоего, молящегося Тебе, Господи Боже наш. Даруй всем духовное рождение свыше, водительство Духом Твоим Святым. Научи нас заботиться о стяжании Духа Твоего Святого. Святые жены и девы, Фёкла, Первомучица, Фатина, Самарянина, Феврония, Вера, Надежда, Любовь, Матерь, София, Наталья, Андриан, Варвара, Екатерина, Перепетуя, Татьяна, Ирина, Ольга, Елена, Нина, Мария, Магдалина, Мария Египетская, Прескилла, Акила, Андроник, Юния, Киприана, Устина. Молите Бога о нас. Даруй, Господи, женам и девам послушание, молчание, целомудрие, стыдливость, сохрани их от всяческих поруганий и нападений недобрых людей. Хвала Тебе, слава, честь и поклонение, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Боже, милости будь мне грешному, создавший меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Господи, соедини нашу молитву с молитвами всех святых Твоих, молящихся Тебе на небе и на земле. Господи, услыши и исполни молитву всех молящихся о нас во благо нам. Господи, прими нашу молитву о всех заповедавших нам молиться о них. Спаси их и помилуй. Говори, Господи, слушай Ты, да слышит раб Твой.
Аминь. Доброе утро.